Многие учителя, особенно в школе, грозятся, устно ругают, грозятся, что они накажут учеников, но так до наказания и не доходит. И этим пользуются учащиеся. Они видят, что учитель не держит слова, он не контролирует свои слова, он бросает слова на ветер, а дети очень наблюдательны и пользуются этим. Поэтому держите свои слова и не бросайте их впустую. Сначала устное замечание, а потом можно записать в дневник. Ну а потом уже наказываем, 2 ставим в тетради, в дневничок. И если несколько 2 подряд, ученику придется менять свое отношение к предмету. Учитель сказал, значит, он выполнит свое обещание. Держите слово, дорогие коллеги. И тогда процесс обучения будет гармоничным.